Спасите! Спасите! Помогите! Помогите! За мной бык гонится! А -а -а, спасайте меня, кто может! Я спасу тебя! Марио! Марио! Ты куда? Ты должен спасти меня, принцессу! Ну погоди, я сейчас спасу кота Леопольда, потом тебя спасу! А, кто? Кто-то просит о помощи! Герои 108 всегда готовы прийти на помощь. Леополь, ты где живешь? Я живу в улице Захаревской. Как мы найдем такую улицу? В каком городе? Санкт-Петербург. А какая страна? Россия. Слышал, Линчанг? Да. Держим курс Россию. Ну я бы помог. Но, но, но я все, что делаю, делаю еще хуже. Хотя, хотя я могу, Леопольд, тебе найти укромное местечко. Сейчас пройдемся мы по книжкам и найдем место, где ты можешь спрятаться от быка. Давай, Джейк, быстрее, быстрее. А то пока герои прилетят и Супер Марио прибежит, меня этот бык поймает. Ладно, ладно, я пошел. Так, ну где же Леопольду спрятаться? Вообще, ты молодец. Я знаю. Ура! Ясно. Ясно. С тобой каши не сваришь. <плодисмент> Кого? Ага. Какую лапу? Ах, вау. Ой, Может да. тут? Так, где тут можно спрятаться? Какие? Что такое? Что это за язык такой? Я Йофайна? Что такое Йофайна? Йофайна, где Йофайна? Йофайна! Элефанты вижу. Йофайна никакой не вижу, Йофайна. <file> <coughs> Что вы меня тут обманываете? Саэта. Саэта. А проблема? Это Саэта. Где Саэта? Мадама? Какая мадама? Кому мы спросим тут? Так. Туристическому гиду спросим. Так. Не, не знает. Может. Студент? Не, не знает. Клоуна. Можно спрятать в цирке Леопольда. Я в цирке котов не видел, а ты, Маркус, видел в цирке котов? Видел. Да? А -а -а. Ну как? Пойдешь, в Леопольд, в цирк? Спрятаться? Молния Маквин, где мы можем спрятать э, Леопольда? Леопольд. Италия, Италия. Это далеко, мне сейчас надо. Посчитай и обведи все мешки с овощами. О, давай засунем Леопольда в мешок. Да, давай засунем Леопольда в мешок. Или на подводную лодку. Лодку. на подводную лодку его посадим. Или его в цистерну молоковоза. Цистерну молоковоза. Систерну молока спрячем. <laughs> не, не, там, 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 там мокро. Не хочу. О, а давай завернем Леопольда в подарок. Подарок. Пистолет. Пистолет? Давай танк ему подарим. Давай. <laughs> давай. Так, может, в айфоне найдем какое-нибудь укромное местечко. Вот, например... Катевиссимо миту. Это про миньонов, да, что-то? Только итальянский язык. Итальянский язык. О, в итальянских миньонах его можно спасти. Ловаться. Кофе? Не, не хочу кофе. От кофе голова болит. Вот, вот лучше там, в этом мультике мы спрячемся. Леопольду мультики гадкие я. Да, Леопольд спрячется в мультике гадкие я. Никакие мыши его там может, не Леопольд найдут. Может Леопольду спрячется в Виолетту? Да, или мультики Виолетта. Точно мыши его там не найдут. Может газ натурал. Аргентину? Ой, далеко Аргентина. А может спрячем его в Испании. Или в Голландии? Франции, Шотландии, Великобритании, Брек России. О, в России можно спрятать. Где можно спрятать в России? Антошка. Закопать Леопольда, потом раскопать. Да, да чё, Антошка? Да. О, у бабуси на ферме. Пойдешь, Леопольд? Да. Да? Или на остров Чунга-Чанга? Остров Чунга-Чанга, как тебе, Леопольд? ладно, я справлюсь. Заяц, чего смешного? Я сказал, что Леопольд закопал его, Антошка. Что? Мы прибыли на помощь. Что надо делать? Маркус, Привет. что Привет. надо делать? Надо спасти Леопольда, кого прятаться. А, спрятать его? Где мы, мы можем его спрятать? Я хоть фокусник, но от мальчиков не терпел. Ага, в фургончике дядушка фокуса-мокуса. В ящик его положить, как фунтика, да? Не хочу! Не буду! Не буду обманывать ребятишек! Я беда. Старый и нос твой душа должна быть молода. Да так, лучов, ну Леопольд, пойдешь к дядюшку фокусу Мокусу? Леопольд! Леопольд! Эль, Леопольд! Мяу! Мяу, это что значит? Значит, что пойдешь? Да. Ага. Щ -щ -щ. Вау, я прибыл спасать Леопольда! О, я знаю, нужно, что нужно делать? Нужно спросить у зеркальца. Он подскажет, как нам спасти Леопольда. Все мой зеркальце, скажи, так да, все правда доложи. Где Леопольду прятаться? Я ж яблочко Леопольд! Никто тебя больше искать не будет. Это плохая идея. Это плохая идея. Ну-ка мы еще можно где спрятать его. Хм. Сундук. О! Давай засунем его в сундук, а? Давай. А, летающий сундук, это интересно. Давай спросим у Винни, что можно сделать с Леопольдом. Танцевать. Потанцевать, а потом... День рождения. день рождения, Ден... Спраздновать день рождения кота Леопольда? Но там же мыши. Маленькие. Маленькие мыши там же. Они кота Леопольда... Спать. Не дадут Слышь. спать коту Леопольду. Ах. О, Барбоскины! У вас наверняка есть какая-нибудь идея, как как нам помочь Леопольду? Я ну, а надо быть настоящим парнем и не, и не бояться мышей и всяких быков, да? Да. Да. Это ж просто. Да. Паша, со мной, О чем мечтать? А-а-а, а, ясненько, автор. летучие корабли, улететь отсюда. Ясно. Звезды уборку не делают, их задача одаривать мир своим сиянием. Ну, малыш, а ты что скажешь, что надо сделать Леопольду? Стать Суперменом, супермен. пожалуйста. Стать Суперменом, Леопольд, слышал? Помоги милицейской машине догнать мотоциклиста. Вау, и, и вступить в полицию. И всех мышей разогнать. Вот. Сейчас мы попросим самого главного эксперта сегодня. Где спрятаться Леопольду? Где? В какой стране? Украина. На Украине спрятаться? О. Это что такое? Это висимо ми опять! Опять! Миньоны! Там же миньоны! Где звук? А, Слышал? Понял меня, Поль? Тебе нужно стать одним из персонажей Total Drama! тогда тебя никакие мыши не будут страшны. Ты будешь супергерой Леопольд. Нет такого героя Леопольда в Total Drama? Нет. Ну во! Только в Вау! А -а -а. А -а -а. Ясно, это тоже бежит от лосей. Нет, это не, не хорошее место для прятания. Там тоже лоси бегают.